На конкурс дети читают стихи. Фомина, Кристина, 7 лет. Юлия Друнина, шинель. Я, признаться, сберечь не сумела шинели. На пальто перешили служивую мне. Было трудное время, и к тому же хотели мы, солдаты, забыть о войне. Мы хотели забыть, но разве забудешь, как болванки свистят, а скрипит миномет, и как падает друг твой с простреленной грудью, умирая, хрипя, вперед. Я пальто из шинели давно износил, подарила я дочке с пилотки звезду. И коль сердце мое тебе нужно, Россия, ты возьми его, как в 41-м году.